Птицы широко распространены по всему земному шару. Человек встречает их в полярных странах и на экваторе, на воде и на вершинах высочайших гор, в плодородных степях и в пустынях. Летом они наблюдаются в самых разных местах: в лесах, парках, на лугах, садах, на полях, на городских улицах и в скверах. Жизнь многих птиц сильно меняется в зависимости от сезона. Сюда относится и такое удивительное явление, как осенний перелет птиц из наших мест в теплые страны. Ближе к осени птицы срываются с насиженных мест, чтобы весной вернуться. Бабочки, комары, мошки – это насекомые. С наступлением холодов все они прячутся, засыпают до весны, а некоторые погибают. Птицы, которые питаются насекомыми, насекомоядные, остаются без пропитания, и они улетают на юг, в теплые страны. Это ласточки, стрижи, иволги и другие. Вынуждены улетать и водоплавающие, ведь вода, в которой они ищут пищу, замерзает. Журавли едят ягоды, аисты и цапли – лягушек. В морозы им тоже нечем питаться. Летят на юг и те птицы, которые употребляют в пищу плоды и семена растений, растительноядные. Зерноядные птицы кормятся семенами и зернами растений. У зерноядных есть одна особенность. Они покидают наши широты не всегда. Птицы, улетающие на зиму, называются перелетными или кочующими, а те, которые остаются зимовать в родной стране, оседлые, зимующие. На зимовку отправляются гуси, лебеди, цапли, аисты, соловьи, чижики, грачи, скворцы, ласточки, перепела, жаворонки, дрозды, иволги. Перебираются они в разные страны. Перепела в Африку и Азию, соловьи в Африку, чижи в Казахстан и на Кавказ. Отлет птиц идет в определенном порядке. Раньше других на юг улетают птицы, которые питаются насекомыми, такие как стрижи, иволги, кукушки, соловьи, ласточки. Они покидают свои гнезда заранее, не дожидаясь прихода холодов, словно чувствуют приближение осени, хотя стоят еще теплые дни. Понять, что пора отправляться в путь, им позволяет сокращение длины светового дня. Птицы, частично или полностью питающиеся растительной пищей, могут находить корм и позднее. С этим связан более поздний отлет дроздов, перепелов, куропаток. Зерноядные птицы улетают, если существенно ухудшается погода, на небольшие расстояния и короткое время. Летят птицы стаями или клиньями, а некоторые в одиночестве, такие как кукушки, ястребы, соколы. Весной перелетные птицы путешествуют назад, в родные края, чтобы растить потомство. Птицы будто живут на два дома – место зимовки и место гнездований. Почему же они возвращаются каждой весной?
Четкого ответа на вопрос, что побуждает птиц покидать теплые места, богатые кормом, и возвращаться, преодолевая огромные расстояния к своим оставленным гнездам, пока нет. Ученые высказали несколько предположений. Удлиненный световой день в жарких странах причиняет птицам неудобства, поэтому они стремятся в места с привычным для себя режимом. Еще в жарких странах из-за теплого климата и влажности птиц атакуют паразиты, болезни. И в тропиках птицам средних широт сложно найти место для гнезда и выращивания птенцов. Возможно, поэтому каждой весной они снова преодолевают огромные расстояния и возвращаются в свои родные места, средние широты. О чем ты грустишь? Тоскуешь, гусь? У нас так тепло, хорошо. Эх, марабу ты, марабу, ученая птица, а того не знаешь, что края-то ваши теплые, да наша русская сторона намного вашей превосходнее.